Бывают ситуации, когда нужно подать сигнал о помощи. Важно знать, как правильно это сделать. 3 костра – международный знак бедствия. Но разжечь огонь в сырую погоду непросто. Выберите открытое место. На абсолютно мокрой земле, покрытой лужами, костер легче развести на импровизированной платформе. Сделайте ее из дров. Просто положите поленья плотно друг к другу и прикройте их слоем дерна, чтобы не загорелись. Дальше дрова нужно сложить в классический костер-колодец. Такая конструкция защитит огонь от ветра и создаст тягу. Сами дрова вспыхнут не скоро, огонь будет внутри. Нужно построить еще 2 таких колодца на расстоянии 10 метров друг от друга в виде треугольника. Заготовьте сухой и сырой лапник. При помощи сухостоя разведите огонь и поддерживайте его внутри конструкции. Услышав шум вертолета, подбрасывайте в огонь сырой лапник. Пилот обязательно заметит 3 столба белого дыма и вас спасут.